Такая киска такая. Давай, подпевайте, подпевайте. Это по-любому. Почему? Потому что у них спорт. Мамушка тут. Смотри, замки сейчас кто-нибудь тянет. Ой, пропал такой. Ну. Не, вот больше прикольно. Маленькие нафиг. Вот сейчас сверху долбанет. Да. Че? Не, мало, 2 минуты. Беспалеватки опустили вверх. Кто ж жиденький? Да нет, что-то они как-то протухшие у них какие-то они. А, да. Не, ну понятно, много. Опаньки. Аккумулятор разряжен, ё-моё. Все, дошло. Сейчас, надеюсь, хватит. Ну, уже конец.